Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем, как по чистой случайности на улице Челюскина попался сильный нетрезвый водитель. Грубо нарушивший правила мужчина врезался именно в его машину. На улице Беломорская вспыхнул давно расселенный дом. Здесь обычно сидят. Молодежь уж так. Курят, пьют. Почему и что рассказал единственный жилец пустующего здания. А также автоинспекторы помогли мужчине, отрезавшему на даче палец. Это и не только. Прямо сейчас. БМВ и Рено Дастер столкнулись вечером на улице Челюскина. По предварительным данным, ее устроил водитель немецкой иномарки, который не учел, что движение в этом месте одностороннее и вразрез правилам выехал на дорогу навстречу потоку машин. Но куда больше инспекторов интересовал второй водитель. Мужчина, сидевший за рулем Рено, который в этом столкновении по сути был не виноват, оказался в сильнейшем алкогольном опьянении. Айрат Назипов был на месте происшествия. Глядя на состояние водителя Рено, можно задаться вопросом, как он вообще управлял автомобилем. Тем удивительно, что столкновение по данным инспекторов спровоцировал не он, а второй участник аварии. Движение на этом участке дороги одностороннее. По предварительным данным, водитель БМВ проигнорировал это правило. Он поехал по полосе встречного движения. В момент, когда он поворачивал налево во двор, его снесла Рено. Водитель Рено, считавший, что в аварии он не виноват, был очень возмущен. Мужчина всячески намекал, что даже в нетрезвом состоянии он водит лучше, чем шофер БМВ. И в разговоре с ним слова не выбирал. Ты водитель и водитель. Ты я тебя поимею потом. Затем мужчина начал возмещать свою злобу на машине второго участника аварии. Он мою машину бьет. Моя машина бьет. На ровном месте. Ни за что. В итоге нетрезвого водителя усадили в патрульный автомобиль для прохождения экспресс-теста на алкоголь. Уже в салоне машины он начал грубить автоинспекторам. Буду. Ну все, дуйте тогда. Рот закрой. Нормально разговаривайте. Разговаривайте. Еще будет доставлено. Тест показал, мужчина в этот вечер выпил достаточно много. Результат 1,421. Оба автомобиля покинули место происшествия на эвакуаторе. Разница лишь в том, что Рено отправилась на штрафстоянку. Теперь его водителю за вождение в нетрезвом виде грозит как солидный денежный штраф, так и лишение водительского удостоверения. Айрат Назипов, Наиль Абдуллин, вызов 112. На улице Космонавтов поздним вечером ограбили магазин спиртных напитков. По предварительной версии, с торговой точки вынесли бутылку водки. Полицейские задержали подозреваемую по горячим следам. Девушка подтвердила причастность к краже, но заявила, что сделано это было 2 дня назад. Подробности у Вероники Гайнудиновой. В краже алкоголя из магазина полицейские заподозрили вот эту пару. При этом задержанные якобы не понимали, чем привлекли внимание полицейских. Дайте девушке хотя бы. Особое внимание стражи порядка уделили девушке. Ее заподозрили в краже бутылки водки из магазина. Она это отрицала. Правда, был один нюанс. Я водку ничего не крала. Одну только бутылку водку украла, и все. Это было вообще позавчера. Девушка объяснила, что действительно ходила в этот вечер в магазин одна, но за спиртное она расплатилась. При этом она защищала своего молодого человека и рассказала подробности кражи 2-дневной давности. Я одна ходила. И одна сегодня и позавчера, да? Да, одна ходила, одна украла. Он со мной вообще не ходил. Девушка призналась, что клептоманией не страдает. Просто очень хотелось выпить, а денег не было. Для дальнейшего разбирательства ее доставили в отдел полиции. Вероника Гайнудинова, Айрат Назипов, Наиль Абдуллин, вызов 112. Были пойманы, когда сетями ловили рыбу на Волге. 2 ранее судимых мужчин задержали в природном заказнике Свияжске. В сетях 20 рыбин, ущерб природе 19 тысяч рублей. Какое наказание грозит браконьерам, узнала Нафиса Минязова. Разбирать сети рыбакам самим не пришлось. За них это сделали полицейские. 2 ранее судимых мужчин, одному 41 год, другому 45, на лодке рыбачили на Волге в природном заказнике Свияжске. Сотрудники полиции линейного управления на транспорте задержали мужчин и изъяли их улов. Всего 23 экземпляра обитателей водной среды. Общий ущерб злоумышленниками был причинен на сумму около 19 тысяч рублей. Отделом дознания Казанского линейного управления МВД России на транспорте возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 256 Уголовного кодекса Российской Федерации. Незаконная добыча, вылов водных биологических ресурсов.
По этой статье максимальное наказание — лишение свободы до 5 лет. Если вина ранее судимых мужчин будет доказана, они могут понести наказание по всей строгости закона. Нафиса Минязова, вызов 112. Несколько пожарных машин прибыли поздним вечером на улицу Беломорская. Пожар охватил двухэтажное здание. Дом давно расселен. Жилец там один, жить мужчине больше негде. Как говорят местные жители, горит здание чуть ли не каждый день и всегда по одной и той же причине. Айгуль Бадрудинова расскажет, почему. Мусор, что ли? Да, все, что хочешь. Огнеборцев вызвали местные жители. Они говорят, уже устали от постоянных пожаров в заброшенном здании. Двухэтажный дом был жилым 5 лет назад. С тех пор на постоянной основе здесь живет только один человек. Вы здесь живете? Да. Так он заброшенный уже. Я знаю. А, вы здесь просто так вот? Да, живу. Ага. Ни жилья, ничего. Здесь обычно сидят. Молодежь уж так. Курят, пьют. Все, что хочешь, делают. Сегодня вот чисто пошел вот на квартал, чтобы кипяток сделать и телефон зарядить. Выходил уже отсюда из центральных входов. Они уже вот здесь стояли, хохотали. Судя по рассказам, подростки зачастую поджигают здесь мусор. Этот раз не стал исключением. В результате инцидента никто не пострадал. Айгуль Бадрудинова, Айрат Назипов, Наиль Абдуллин, вызов 112. Один человек пострадал, еще 6 удалось спасти огнеборцам. Квартира сгорела в Кукмаре в 7-м доме по улице Академика Королева. Прибыв на место, пожарные увидели, что с балкона 5-го этажа валит густой черный дым, и в нем находится человек, просящий о помощи. Его вызволили из огненного плена при помощи автолестницы и передали медикам. У 60-летнего мужчины диагностировали ожоги 1-й и 2-й степени. 4 детей и 1 взрослого пожарные спустили вниз, надев на них кислородные маски. Чуть меньше получаса понадобилось огнеборцам, чтобы справиться с пламенем. Общая площадь пожара составила 20 квадратных метров. Предварительная причина возгорания – нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации электрооборудования. 37-летнего казанца с поличным при создании тайников с наркотиками задержали полицейские на улице Ферма-2. Стражи порядка заметили его у лесопосадки и решили досмотреть и самого мужчину, и его автомобиль, стоявший неподалеку. 39 свертков с наркотиками мужчина спрятать не успел. Продавать, уверяет, не хотел. Сергей Хайдаров знает, как задержанный объяснил, для чего закапывал запрещенные в стране вещества. Выходи, говорит, сюда. Мужчину задержали в лесопосадке на улице Ферма-2. При виде стражей порядка он стал заметно нервничать. И тогда полицейские решили осмотреть его автомобиль Hyundai и нашли то, что тревожило 37-летнего владельца иномарки. Свертки что? Я не знаю. Не знаете? Ну, она же в машине лежит, правильно? Моя, да, моя. Ну, лежит на панели. 39 свертков отправили на экспертизу. Она установила, что найденные в иномарке вещества – это мефедрон и марихуана. Мужчина сперва утверждал, что ко всему этому отношения не имеет, но позже признался. Купил партию наркотиков в интернете, расфасовал их и стал делать закладки. Но утверждал, что продавать не планировал, запасы делал сам для себя. Местоположение 3 тайников он даже решил показать стражам порядка. По данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 30, частью 4 статьи 228 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации, покушение на незаконный сбыт наркотических средств. На время следствия мужчину отправили в СИЗО. Сергей Хайдаров, Нафиса Минязова, вызов 112. Автоинспекторы помогли доехать до больницы мужчине, который на даче практически отрезал себе палец болгаркой. Он обратился за помощью к стражам порядка на Оренбургском тракте. Дача у него недалеко. Кровотечение было очень сильным. Полицейские медлить не стали. Подробности у Нафисы Минязовой. Автоинспекторы на Оренбургском тракте проверяли въезжающие и выезжающие из Казани машины на наличие пропусков и справок с работы, разрешающих передвижение по республике в связи с пандемией и режимом самоизоляции. Когда подошли к Сан-Кьонгу, водитель вместо справки показал окровавленный палец и просил о помощи. Он рассказал, что это результат неаккуратного обращения с болгаркой на даче. Палец был почти полностью отрезан и висел на коже. Чтобы он совсем не оторвался, мужчина прибинтовал его к деревянному бруску. Автоинспекторы медлить не стали, кровотечение было сильным. Полицейские сопроводили автомобиль пострадавшего мужчины до больницы. Доехали туда за считанные минуты. Медики экстренно приняли его и оказали помощь. К сожалению, сам палец сохранить не удалось. Нафиса Минязова, вызов 112. Это все, о чем успели вам рассказать. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.